Всем снова здрасте. И на этот раз я собираюсь сделать наш мангал. Как видим, камин, не камин, а костер я хочу так переделать и сделать новый мангал. И потому убираем это все дерьмо и берем кварцевые ступени. Не знаю, как они называются, да? Кварцевые ступени, да. Ой-ой-ой. И сюда. Это сказал сюда. И еще сюда. Значит, еще. Кстати, я не проверял. Если нажать на рычаг, он тупо загорится. Я, конечно, не проверял, где рычаг. Да ну ё-моё, рычаг. Нет, так я знал. И потому мы делаем тумбочки, вернее, такие столики, чтобы можно было так ведь. Так сделаем. Так, через раз. Так будем делать. Каждый раз через раз. Уже вот так вот у нас выходит. Когда мы прыгаем, кстати, у меня прыгучесть. И потому... Так, у нас тут было красное. Да, все пока по порядку. Значит, нам нужно красный. И тут раз, тут я сказал 2. Тут у нас должен быть серый, тут красный. Так вот, уже выходит. И можем добавить мангал, то, что мы сделаем. Берем наши кирпичики. Это будет... Можете, кстати, повторять за мной, если хотите, знаете, не знаю, что нам еще может понадобиться. Можете повторять за мной, если хотите в домике то же самое сделать. Надеюсь, вы сделали уже костер, кто хочет. И делаем вот тут вот где-то мангал, где-то вот, где-то вот тут, что ли. Угу. Значит, у нас будет вот так. Нужно еще зажигалка нужна. И нам еще так. И нужно нам вот как. Нам нужно снадский камень. Вот он, наш родненький. Вот так. И вот так вот у нас уже выходит. Это у нас не тот мангал, про который мы думали. Значит, кирпичный у нас будет такой мангал. И берем железные прутья. Железные прутья, я, конечно, понимаю, спавнер монстров есть, но железные прутья где? О боже, что такое слепой? Не, я не могу вот таким слепым. Я, правда, такой слепой, да? Вот они. Что? У нас какое-то дерьмо вышло. А знаете... Чё, так как-то? Вот. У нас уже есть такой мини-камин.
и мангал одновременно. Я не знаю, как это называть. Вот как-то вот так, что ли, сделаем. Еще тут у нас будет вот тут у нас будут вот такие вот вставочки. И вот так вот делаем как-то, что ли. Не закрываем это полностью. Сюда. Залагаем немного. Вот так вот делаем. Нет, ну что за бред? Беда. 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 Ой, ё-моё, что я делаю? Боже. Где нож? Нет, это не мангал. Нам нужно хотя бы что-то. Даже это, походу, лучше, чем то, что у меня было. И у нас должен быть, не знаю, как-то так у нас, что ли, вышло. И в самом доме мы поменяем вот тут столик. Мы поменяем на... Какой у нас коврик может быть, что ли? Давайте такого типа сейчас. Такого типа, что ли? Коврик вообще вот такой выглядит. Нет. Вот так вот. Ну, значит так. Ага. Вот так. Я, наверное, поставлю на паузу. Ну, и вот что я сделал. Я еще сделал маленький парк. Вот, в общем, что я сделал. Там заменил столики. Вот что я сделал. Скамеечки. Деревья. Тут не хватает. Деревья, скамеечка. Такая вот. И главный, можно сказать, главная фишка — это вот такое вот дерево большое, которым я сейчас сделаю для ребятушек наших маленьких дом на дереве, и покажу его после короткой паузы. Ну и вот у нас, собственно, дом такой. Получилась, правда, одна недоработка. Через кроватку такой можно войти. Такой балкончик. И на этом мы с вами уже должны прощаться. И не забывайте: 1 лайк, 1 год жизни, подписка. Будешь счастлив, здоров и будешь долго жить. В принципе, всем до встречи. Всем пока.